Пристрелку здесь мы не совершаем. После игры также здесь мы не отстреливаемся. И, пожалуйста, все взяли и отстегнули магазины. Принял-то нормально, вы хоть до первого ареста подойдите, я же... Значит, смотрите, у вас на весь тайминг игры 50 жизней на всю команду. Вас убили, пришли, кнопку нажали один раз, ушли. Тайминг, соответственно, уменьшается на 1. Если игра еще не закончилась, но у вас уже 0, проиграли. В общем, рассчитывайте 50 жизней. В общем, подбежали, нажали и снова в бой.